Вот с учетом последнего обстоятельства, то есть снижения результативности кашля, перейдем далее к анализу явлений, сопряженных с утратой должной жесткости бронхиальными стенками, утратой, вызванной релаксацией гладкомышечной оболочки. Тем самым поступим, по сути, к сбору аргументов для осмысления того, почему кашель, будучи бесспорно необходим для восстановления проходимости бронхиального дерева, преобразования в его полость нефункционального содержимого, зачастую оборачивается для человека назойливым, нередко изнуряющим недугом. Дело в том, что если по причине неполной функциональной состоятельности гладкомышечной оболочки, не скомпенсированными из давления на бронхиальные стенки окажется всего 10 мм ртутного столба, что составит порядка нескольких процентов от его амплитудной величины, то для остановки кровотока в бассейне бронхиальных артерий этого будет вполне достаточно. При этом кровь из капилляров, питающих ткани бронхиальных стенок, окажется вытесненной в малый круг кровообращения, ну, например, по анастомозам, каковых насчитывается 6 вариантов, а бронхиальный просвет за счет этого возрастет в размере на ту или иную абсолютную величину, малозначимую лишь на первый взгляд, ибо толщина одного капилляра составляет целых 10 микрометров. Это означает, что минимальный прирост внутреннего диаметра составит минимальный, не менее 20 микрометров, а это целых 3,3% исходного диаметра терминальных бронхил, суммарное количество которых достигает, а вот это уже очень важно, 155 648 единиц. В силу последнего обстоятельства, вот огромного числа, с учетом того, что гидродинамическое сопротивление исчисляется пропорционально четвертой степени радиуса, нетрудно убедиться в том, что оно изменится на уровне терминальных бронхил как минимум на несколько десятков процентов. Причем на уровне, ну это показывают элементарные расчеты, причем на уровне респираторных бронхил, где прирост диаметра на 20 микрометров, всего на 20 микрометров составит уже 4% исходной величины, это даст еще больший эффект, выраженный снижением гидродинамического сопротивления, что, собственно, и обеспечивает то самое ощущение быстрого облегчения выдоха на фоне приема лекарственных препаратов, релаксирующих гладкую мускулатуру бронхов, а вовсе не снятие бронхоспазма, и тем вот, создающих неполноту функциональной состоятельности. Полученный эффект хорошо знаком любому врачу, имеющему опыт применения в лечебной практике так называемых бронхолитиков. Правда, толкуют его обычно только в аспекте положительном, а именно в терминах снятия бронхоспазма, за счет которого принято, на счет которого принято списывать генезис подавляющего большинства вариантов одышки, сопряженной со снижением проходимости бронхов для воздушного потока. Понятно, что какие-либо негативные аспекты редукции естественной функциональной активности собственного силового аппарата бронхов при этом в поле зрения медицинских теоретиков не попадают. Мало того, даже в тех ситуациях, когда события типа головокружения с потемнением в глазах при усилении кашля на фоне приема бронхолитиков, казалось бы, прямо указывают на ослабление какого-то силового оформления кашлевых толчков, заведомо сопряженная с каким-то проблемами гемодинамики, анализу природы
вот этих негативных явлений должного внимания не уделяется. На самом же деле ощущение облегченного дыхания, временно имеющее место после приема бронхолитиков, весьма недешево обходится организму вообще и его системе внешнего дыхания в частности. Дело в том, что оказавшаяся сжимаемой за счет капиллярного русла при ослаблении или отсутствии силовой защиты бронхиальная стенка окажется фактически растяжимой или как бы растяжимой в условиях сброса избыточного давления. Эффект растяжимости при этом обеспечивает бронхиальным стенкам все то же капиллярное русло, имеющее фактически реальную емкость, которая, будучи обескровлена под действием избыточного давления со стороны газа, может при сбросе давления до нуля принимать в себя кровь, поступающую из артериальной системы. Понятно, что в отсутствие фактической нерастяжимости у бронхиальных стенок за счет динамического состояния их капиллярного русла какая-то часть энергии силового фактора, исходно адресованная при сбросе избыточного давления вязкому веществу, окажется поглощенной веществом этих стенок, получившим при этом возможность смещения в исходное состояние, в котором они пребывали до компрессии газа. Смещение должно происходить за счет заполнения капиллярного русла кровью. В дополнение к этому, в связи с утратой необходимой жесткости на фоне лекарственной релаксации гладкомышечной оболочки бронхов, естественно, снижается крутизна переднего фронта сброса избыточного давления. Тем самым в совокупности создаются условия, при которых эффект сообщения подвижности пристеночно распределенному вязкому веществу посредством сброса избыточного давления газа так или иначе снижается вплоть до нуля при достаточной для этого дозе применяемых бронхолитиков. Вот наглядное представление о том, в какой мере эффект переноса силового импульса на слизь в момент сброса давления в воздухоносной системе снижается при утрате должной жесткости бронхиальными стенками, можно получить посредством простого опыта. Вот повторим наблюдение с переносом водных капель с мокрой на сухую пластинку в условиях, когда мокрая пластинка обладает эластичностью, то есть в которой отсутствует должная жесткость. В этом эксперименте вместо жесткой пластинки применяется толстый лист резины, моделирующий пластинку эластичную, то есть мягкую пластинку, не имеющую должной жесткости. Смачиваем ее, как и в первом эксперименте, водой и ставим перед этой пластинкой сухую пластину. Вот мы поставили сухую пластину. А теперь наносим с наружной стороны удар, как и в предыдущем эксперименте. В результате этого удара мы видим на пластинке всего одну каплю. Для сравнения, может быть 2-3, для сравнения с результатом предыдущего эксперимента напомним, что мы видели на сухой пластинке, которая была помещена перед мокрой, но жесткой пластинкой. По результатам опыта видно, что в данных условиях на сухую пластину попали только отдельные капли
в сравнении с ранее полученным результатом, полученный результат в дополнительном комментарии не нуждается. Понятно, что прямым следствием снижения амплитуды силового фактора за счет поглощения его энергии веществом бронхиальных стенок, усугубленного к тому же уменьшением крутизны переднего фронта, сброса избыточного давления, будет снижение выраженности каплеобразных натеков. Это прямое следствие. Каплеобразных натеков слизи на естественных неровностях внутренней поверхности бронхов, вплоть до полного отсутствия таковых натеков. За счет этого слизистые перегородки и тяжи, возникающие на пике образования каплеобразных натеков на неровностях внутренней поверхности бронхов при сбросе давления газа в дыхательных путях, перестанут формироваться дистальнее того уровня, до которого этот феномен поднимался при естественном состоянии гладкомышечной оболочки бронхов, как показано на этой картинке. Тем самым создаются условия, при котором дальнейшее продольное продвижение слизи в направлении трахеи становится проблематичным ввиду того, что эффективное втягивание слизи в центр воздушного потока, имеющего высокую линейную скорость, начнется при малой амплитуде каплеобразных натеков также со смещением относительно прежнего уровня. Причем смещение это произойдет в сторону более крупных бронхов, где за счет уменьшения суммарной площади поперечного сечения значительно возрастет линейная скорость воздушного потока и, следовательно, увеличится амплитуда того силового фактора, который направлен от периферии, то есть от стенок бронха в центр воздушного просвета. Вследствие этого между зонами компетенции двух взаимодополняющих, а точнее преимущественно преобладающих в дистальном и проксимальном отделе тракта силовых факторов, образуется более или менее выраженный разрыв, преодоление которого слизью становится возможным далеко не при всякой реализации кашлевого паттерна. Таким образом, вследствие снижения амплитуды каплеобразных натеков по причине неспособности гладких мышц развить должное напряжение в условиях лекарственной релаксации, в естественном физическом оформлении транспортировки слизи из дистальных отделов воздухоносного тракта в направлении трахеи образуется функциональный дефект, выраженный разобщением исходно сопряженных механизмов ее транспортировки. При этом осмысление существа последнего уточнения, состоящее в том, что возникшие проблемы с транспортировкой слизи по направлению к трахее имеют функциональный генезис, имеет принципиальное значение. Принципиальное значение для понимания истоков большинства последующих событий, ибо никаких специфических признаков или следов своего существования этот дефект в веществе дыхательных путей не оставляет. Его невозможно обнаружить на секционном столе. Дело в том, что воздействие бронхолитиков на собственный силовой аппарат бронхиальных стенок деформирует не вещество, а силовое поле, приводящее в движение слизь. И по окончании угнетающего действия релаксантов на гладкую мускулатуру бронхов
ее сократительная способность, очевидно совершенно, возвращается в исходное состояние. Однако, далеко не в той же мере обратимы последствия изменения в перемещении слизи, имеющим место в процессе реализации кашлевых паттернов при наличии произвольной лекарственной деформации их силового оформления. В частности, собственное развитие обретает последствия формирования на некотором участке бронхиального дерева зоны, в которой вследствие разобщения исходно сопряженных механизмов переноса слизи вдоль просвета бронхов, эффективность их одновременно снижается. Эффективность двух механизмов одновременно снижается. Событие, которое в связи с этим заслуживает внимания в первую очередь, сводится к тому, что в результате разобщения исходно сопряженных механизмов переноса слизи ее движение из дистальных отделов бронхиального дерева на участке, где оба механизма оказались не вполне состоятельными, естественно, в той или иной мере затормозится. Мера, в которой этот эффект задержки движения слизи выразится, будет определяться совокупностью многих одновременно действующих факторов, при том, что главными из них, однако, помимо степени релаксации гладких мышц, будут реологические качества слизи, ну и, разумеется, ее количество в дистальных отделах бронхов, откуда она будет перемещаться до начала проблемной зоны, где произойдет ее накопление. То есть произойдет событие, по сути, невероятное в условиях естественного силового оформления кашлевого паттерна, ибо одновременное движение слизи на всем протяжении дыхательного тракта однозначно задается пространственной организацией феномена сброса избыточного давления в его объеме. Мало того, любое торможение слизи вообще на путях ее выведения за пределы дыхательных путей заведомо конфликтует с их устройством, ввиду того, что продвижение слизи в сторону трахеи реализуется в условиях быстро убывающей площади поверхности, на которой она распределяется. Известно, в частности, что в области тонких бронхов их суммарная поверхность сокращается в 1,5 раза при переходе от каждой предыдущей, более дистальной, на каждую следующую генерацию. Благодаря этому суммарная площадь внутренней поверхности бронхов 12-й, например, генерации, составляющая 958 сантиметров квадратных, оказывается как минимум в 10 раз меньше суммарной внутренней поверхности бронхов 4 предыдущих дистальных генераций, 13, 14, 15 и 16 вместе взятых. И та же кратность сохраняется в любой отдельно взятой доле легких. С учетом этого резонно полагать, что во избежание возникновения слизистых пробок во всех проксимальных бронхах, начиная с 11-й генерации, параллельно сокращению площади суммарной внутренней поверхности бронхов должна возрастать и производительность механизмов перемещения слизи в процессе реализации кашлевых толчков. Этот как раз эффект и достигается за счет ускорения воздушного потока по мере его приближения к трахее, в которой поток еще более ускоряется за счет уменьшения площади ее поперечного сечения посредством сокращения мышечного сегмента, о чем уже говорилось. Таким образом, тенденция задержки эвакуации слизи,
которая складывается ввиду образования зоны неэффективного кашля по причине произвольной релаксации гладкомышечного аппарата бронхов, будучи искусственно спровоцированной, является заведомо конфликтующей с естественным функциональным устройством воздухоносных путей.